матери. Сколько праздников радостных есть, только это торжественный сан. Есть на свете особая честь называться простым словом «мама». Есть на свете особая роль дать любимой семье продолжение. И в День матери даже король перед мамой встает на колени. Разговор о маме, от чистого сердца простыми словами. Давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее как хорошего друга за то, что у нас с ней все сообщат, за то, что когда нам приходится туго, мы можем сплакнуть у родного плеча. Про маму в доме пусто, очень грустно, ничего не хочется, не поется, не дерется, даже не хохочется. Я сидел, молчал, кто-то в двери постучал, я открыл, и прямо передо мной мама. И не скучно, и не грустно, бегать, прыгать хочется, и смеется, и поется, и вовсю хочется. Главное слово, какое самое первое слово, какое самое светлое слово, какое самое главное слово. Его никогда не напишут с ошибкой. На первой странице оно в букваре. Его произносят повсюду с улыбкой, и каждый малыш говорит во дворе. Какое самое первое слово, какое самое светлое слово, какое самое главное слово. Шепни его тихо, скажи его звонко. Главное слово любого ребенка – мама.